Ее называли «королевой колоратуры». Выдающаяся оперная певица словацкого происхождения Дита Груберова скончалась в Цюрихе в возрасте 74 лет. Она родилась и выросла в Братиславе, где потом училась в консерватории и в Академии исполнительных искусств. Здесь и дебютировала в роли Розины в «Севильском цирюльнике». Позднее пела ведущие партии в Венской опере и в других крупнейших мировых театрах. В ее репертуаре были произведения Моцарта и Глюка, Верди и Штрауса, Хампердинка и Массне. Но наиболее известны ее роли в «Бельканто», особенно в операх Доницетти о королевах Тюдор. 2 года назад Эдита Груберова решила уйти с оперной сцены и сосредоточиться на концертных выступлениях и мастер-классах. Последний раз она вышла на сцену в немецком Герстхофене в 2019 году. 2 запланированных на ноябрь 2020 года прощальные выступления в родной Словакии не состоялись из-за пандемии.